Никогда не покупайте сантехнику, пока не посмотрите это видео. Черная или хромированная сантехника может оказаться вашим разочарованием. Итак, давайте разберемся почему. Первое – это хромированная сантехника. На ней идеально видны царапины, капли, разводы, отпечатки пальцев. На черной сантехнике очень хорошо видно известковый налет, накипь, а также видны разводы, если некачественно помыть ее. А что же тогда выбрать? Выбор очевиден. Можно выбрать матовые лакированные поверхности. На них не видно отпечатков пальцев и можно идеально подобрать цвет. Они есть в титановом, в сатиновом цвете, они идеально подойдут под любой интерьер. Но идеальный выбор, который подойдет ко всем стилям абсолютно и будет выглядеть стильно, это, соответственно, белая сантехника. Во-первых, она сейчас набирает обороты, она очень актуальна и на ней почти не видно посторонних пятен.